A to je klasična njemačka komanda, dobro organizirana, dobro fizi fizično gotova. tože. je bio dobar test. Vigrali dva 1 ja mislim što pokazali dobaru igru. Znači, jesti još je momente koje treba ulučiti, no, ja je dovoljen. U nas je prije još tri igre, tovariške, znači još nada e, gotovice se i da na 100% želimo super kubak sa Šahtjerom. Огнен, ну, собственно, в этой новой схеме динамовской у тебя особая миссия, как бы, особ... ты, ты, ты как бы связующий. Ну да, это, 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 я играл, когда пришел в Динамо. Это опорного, это новая схема э, с этим. Один опорный перед защитниками. Я всю жизнь это играю и считаю, что не будет никаких проблем. Хорошо работаем на тренировках. Много работаем с мячом, много работаем это тактическо упражнения и со Станиславичем, и со Раулом. Так что я считаю, что Динамо новый сезон будет показать, показывать хороший футбол. Огнен, это твой первый матч после возвращения из сборной после 5 мира. Тебе удалось уже полностью сконцентрироваться на Динамо, забыть про сборную? Конечно, каждому профессиональному футболисту надо быстро перестроиться на клуб, U každo od nas je kontrakt. Sa Dinamom každi, svoje, každi futbolist je obezanost. Igra za svoju komandu, bistro peristrajovat se, tako što meni je to nije problem. U nas je zadaća boljšaja, tako što i meni každom futbolistu Dinama nada seriozno gotovit se i ne duma o etom uopšte. Собственно, голы забили побыстрее, пока была свежесть определенная, чтобы не откладывать это в долгий ящик, ну, на свежести больше, да? Я вот сказал, много работаем, это как голы забивали, это работаем на тренировке, это высокий прессинг, который требует Сергей Станиславович, значит, быстрый, быстрый прессинг, высоко, и забили так два гола, забрали мяч и, и быстро заканчивали атаку, так что видно это, что работаем, видно это на игре, что что показываем на игре, это очень важно, чтобы и в тренировках это показали на, на футбольном поле, когда надо, и это хорошо, значит, что футболисты принимают это требование, которое главный тренер хочет. При 2-0 вы уже играли по счету просто, экономили силы? Ну, конечно, посмотрите, это тяжело работаем, утром была тренировка тоже, так что, конечно, надо еще легкости, надо свежести еще. Но до, до игры со Шахтером есть время, так что все будет. Главное, что пройдет все без травмы и чтобы набрали и легкость. Огин, здесь очень много болельщиков из Хорватии. Почему они именно на этот матч приехали? Ты не знаешь? Ну, в Австрии работает много хорватских людей. И они, конечно, приехали посмотреть игру. Знают, что у Динамо играют хорватские футболисты. И я очень рад, что они сегодня болели за Динамо Киев. Огнен, последний вопрос, наверное. А де, за 10 дней 5 матчей сыграть. Собственно, это сложно вот в таком вот плотном графике игр. Сергей Станиславич говорит о том, что он распределяет игровое время, собственно, ну 5 матчей за, за короткий промежуток времени. Ну, есть много футболистов. У каждого есть шанс показать свое качество, есть много футболистов, и у каждого будет игры, Так что я думаю, что нет проблем. У нас тут не знаю сколько 25-26 футболистов, так что я думаю, что это нет проблем. У каждого, конечно, будут игровые практики, так что я считаю, что это нормально тоже.